Спасибо. Трешечку дроп. На меня подписчики ругаются из-за Кирилла. Когда сломал вилку. Всем привет, друзья, и это, как вы сами видите, новый видеоролик. Все кадры, многие кадры, в том числе начало, а также некоторые трючки потерялись, потому что я не знаю, что-то происходит с моей камерой, GoPro. Наверное, скоро придется брать новую. Ну и в общем-то, этот видеоролик, он уже монтируется, и, как вы сами видите, мне пришлось перезаписывать начало. В этом видеоролике вы увидите Лешу, долгожданного Лешу, да. Увидите еще, что вы увидите? Увидите трючки от Валика. Также увидите, как мы праздновали 9 мая вместе всей компанией. Ну, в общем-то, видеоролик, я думаю, получился довольно-таки классно. Вы его обязательно оцените лайком. Ну что, погнали его смотреть. Смотри! Как вот делать дела? В этом технике. Ну, короче. Я просто сейчас просто пробую. 180 на тэп на 180. А, вот тут. А, я помню твою тему. Сейчас не хватает под конец Лешиной фразочки, ну вообще моей фразочки у Леши. Вот так вот делаются дела. Блин. Короче, Леша решил сделать треху в квотере. Погнали. Что, тут делать будешь? Да. Ага. Окей. Давай, давай. Братан, видишь, ты дугужишь побольше, да, взял? Короче, у нас такие красивые виды, а тут Леха треху делает. First try. Думаю, Так. сколько ты подписчиков? 100 с чем-то, на основном 3000. У меня 1500. Нормально. Отойди. Че? Что ты телефон брал? Ну, короче, типа мой новый подписчик, наверное. Да. Но он делает, ты снимаешь? Он даблпех делает вниз. И я пойду, Стой. Ну ладно. А я не могу малый ездить, вот этот, блядь, конченый. Сам конченый. Шел нахуй, мышь. Так, давай, короче, попробуй вип через пирамидку. Потом... Давай вип через пирамидку и ванети. я хотел тоже сказать. А, на плашку. С пирамидки на плашку. И тут бани-бар. Или в дроп бани-бар. Я не умею бани-бар. Делай бар. Ну, делай. Да что ж ты за корыто? Прости, братик. Я только что чуть не пробил. Вот и говно. 270. Пацаны, я сейчас приду.
Три пирамидки в Гарри Поттере 270 пирамид. Ну блин, нормально. Но если бы не нога, то было бы все нормально. Нравится скейт? Нет. Черт, вам добрало найти с пирамиды? Нет. Вот так вот делаются дела. Че, сломал вилку, да? Ну, вообще не могу. Все, жизнь окончена. Давай пару трючков. Борьба. Давай, братик. Давай, Силви. Давай, Силви. Мэл. Короче, Лёша... Лёша, объясни подписчикам, что ты хочешь сделать. Трешечку дроп. Я почти сейчас ее сделал, потому что надо было скорости больше набрать. Я чуть не спанул колесом передним. Вот так вот. Пару подъездов и все будет нормально. Вот так будут делаться дела. Что ж ты в квотер улетаешь так жестко, типа? Ох, блин. Первый раз была идеальная попытка. Просто не довернул. Будешь добирать? Да. Ты уверен? Ты уверен? Не понимаю. Типа очень сильно свечу кидает. Типа надо вжиматься и вжимаешь, свечу кидает. Отвечаю, это плохо. О. Их нету, Лёша. Если делать 3, то он реально большой молодец. Еще и на вареной раме в 2 местах. Даже в 3, можно сказать. Варено в 2 местах и 1 трещина на... Как это называется? Короче, варим 3. Блин! Давай, пока дождь не начался. Давай, добирай, я в тебя верю, давай печенье. Толян снова приехал, Толик заклеился. Хотим? А? Ща, подожди. Лёш, давай, мы все в тебя верим. Короче, друзья, сегодня 9 мая, это новый день. Лёша по своей традиции пробился об наши дурацкие ступеньки, которые всегда... Они острые очень. Да. Ща. А вот, короче, мы... Ну, сейчас же 9 мая, мы скупились, короче, купили сосиски. Короче, Толик что-то воняет. Мне кажется, она сейчас за нами пожарники приедут. Если бы мы просто пошли бы и пожарили у меня дома, было бы немного. Ты хочешь пожар дома? Во дворе. Родители крикнут. Костя, дай шестигранники. Так они короткие, какие те? А нет, дай вон тот набор. Ну так. Саня, насос. У этого. У Ромы есть. Да? У меня есть туда. Блин. Мне ж Илья тогда подогнал. Дай. Вы реально СТО. Ну да, СТО на колесах. Не знал? На руках жарь. На палочке. Вроде сосиски недорогие, да, упаковка реально хорошая.
Дайте мне картонку или что-то такое. Так на новой почте даже детальки не запаковывают. А, да? Кстати, реально. На новой почте его что там? Че, рили? Дайте насос, дай насос. Дай насос, засос. Какая-то китайская, походу. Засос, дай насос. Достань у меня там в рюкзаке. Какая-то китайская сосиска, походу. Что ты жрешь? Уже да. Это влог, да? Угу. На. Сейчас острые, вон, вот это железное. Слушайте, а сосиска действительно классная. Ставь вот так вот на деревяшке стань. Так. Так, картошки готовы, пацаны. Наверное. Убери палку свою. Реально, без Бери свою эту сосиску, Костя. Ой. А! 4, блядь, школьника говорит. Я вообще-то в ПТУ учусь. Ты? Да нет, я шучу. Что? Один огонь на 3 сосиски откусанные. Пацаны, давайте всю картошку вытащим, а то она готова уже. Наверное. Фу, вкусно. Давай вытащим. Стой, убери руку, пожалуйста. Пацаны, картофан готов. Блин, дай... Хлеб! Хлеб пожарить нам можно еще. Толян, помнишь, когда мы были мелкие, он также хотели делать? Угу. Вообще все равно, у меня и так сосиски нормальные. А, в глаз дым попал. Где хлеб, дети? У нас Саша, блин, самый У меня умный. портфели. Дебил? Да. Замет. Блин, сыка класс. Смотри, как она у меня уже... Она тупо копченая. Она... Скажи, как она на вкус своим зрителям, блин. На вкус она вкусная. Устроим прирать. Привет, пацаны. Меня Костя как бы снимает. Вот посмотрите, какая она... Черная. Она черная. Нет, она так упадет, Костя, если ты будешь так. В костер ее. Я ее держу. Ай, быстрее вылазь. Блин, она вся в этом, блех. Ну ничего страшного. Я понял, почему можно кушать Это эти ж палки. природа. Мы эти палки же шагнем обработали, типа, да? Ага. А я не обрабатываю. А я тоже. А как свинья получилась на вкус. Биба и Боба. Блин, реально топово. Я Она вот реально так- сейчас долго держал, Она- он именно пожарилась, а не закоптилась. Да, она, ну да. Нужно долго держать. Да нахер вы картошку сюда кинули, блин. Она уже готова. Ищите палки. Короче, друзья, убираем мусор, потому что мусорить... Да, это надо говорить. Трахун.